Интересная статья про английских бульдогов. Английские бульдоги рождаются сразу с узкими дыхательными путями. Такая генетическая особенность. Они храпят, и иногда у них останавливается дыхание во сне. В отличие от человека, человек рождается с широкими дыхательными путями, и в процессе жизни, в процессе роста эти дыхательные пути могут сужаться, вызывая храп и вызывая остановки дыхания. Так вот, в кавычках собачьи исследователи, они разработали препарат, который будет влиять на нейромышечную передачу у собак, тем самым стимулируя мышцы глотки, поддерживая их в тонусе и, соответственно, избавляя собаку от храпа и остановок дыхания, что продлит жизнь собакам и, соответственно, на радость владельцам этих собак. Эти исследователи, они замахнулись также проверить этот препарат на людях, но это в качестве идеи. Если эта идея подтвердится, тогда мы будем иметь препарат, который избавит нас от храпа.